Не разрешу. На! Щедрость свою. Иди, не трогай, блядь, руками. Я сейчас посмотрю, подумаю. Вот Так. это пипец. Они похожи, знаешь, у меня не такая жопа большая. Ты хочешь сказать, моя жопа больше твоей, да? Да. Все, дарю тебе. Сейчас еще какие-нибудь подарю трусы. Черные. И, блядь, заебала! Ты что их с ними делаешь? Черные это мои. Не теряй! Постоянно трусы мои забираешь. Не ври. Сколько можно? Каждый раз приезжают, блядь, без трусов, нахуй, мои трусы. У меня уже нет, вот еще одни красивые трусы. Ношеные, правда. Когда она придет делать? Но красивые зато. А? Они просто мне уже большие, дарю. Ля! Все, хватит, у тебя вообще даже и двух нет, двух тебе хватит. Да, У тебя даже